В бомбоубежище, в подвале, ноги и лампочки горят. Быть может, нас сейчас завалит. Кругом о бомбах говорят. Я никогда с такой силой, как в эту осень, не жила. Я никогда такой красивой, такой влюбленной не была. Сидят на корточках и дремлют под арками домов чужих. Разрывом бомб почти не внемлют, не слышат, как земля дрожит. Ни дум, ни жалоб, ни желаний, одно стремление — уснуть чужому городскому камню, щекой горящую прильнуть. Было много светлых комнат, а теперь темно, потому что может бомба залететь в окно. Но на крыше три зенитки и большой снаряд, и шары на тонкой нитке выстроились в ряд. Спи, мой мальчик, спи, любимец, на дворе война. У войны один гостинец, сон и тишина. По дороге ходят Ирод, немец и Кощей. Хочет он могилы вырыть, закопать детей. Немец вытянул ручища, смотрит, как змея. Он твои игрушки ищет, ищет он тебя. Хочет он у нас согреться, душу взять твою. Хочет крикнуть по-немецки: «Я тебя убью!» Если ночью все уснули, твой отец не спит. У отца для немца пули, он не проглядит. На посту стоит, не дышит, ночи напролет. Он и писем нам не пишет, вот уж скоро год. Он стоит, не спит ночами за дитя свое. У него на сердце камень, а в руке ружье. Спи, мой мальчик, спи, любимец, на дворе война. У войны один гостинец — сон и тишина.